Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости канала. С вами Женя, вы на канале «Счастье в нас самих». И сегодня, как и каждую неделю, прогноз на неделю. Основное, на что обратить внимание в ближайшую неделю, сейчас стихия воздух, знаки зодиака Близнецы, Весы и Водолеи. Сегодня без долгих предисловий. Единственное, что, как всегда, скажу, помните, что ваша жизнь – это ваш выбор. Вы можете взять под контроль свои мысли, эмоции и, соответственно, действия, и тогда вы сможете контролировать, что же с вами происходит осознанно. И еще очень много раз, когда я делаю расклады, я вижу, что на вас очень влияет ваше прошлое. Если вы избавитесь особенно от негатива, который был в прошлом, если вы примете это как опыт, поблагодарите и отпустите, соответственно, вы выйдете из этого цикла, из этой цикличности, что происходит что-то, что происходило когда-то. Я знаю, когда у людей происходит опять что-то похожее, говорит, ну я так и знал, или я так и знала. Конечно, вы так и знали, потому что вы не отпустили прошлое. Ну что, не забывайте про акцендент, мои дорогие. Акцендент влияет на ваше состояние, на ваше восприятие и, соответственно, влияет на то, что с вами происходит, на ваши мысли. Поэтому, как всегда я говорю, смотрите свой знак зодиака и знак зодиака своего акцендента. Ну, а также в конце видео карты, 3 карты на исполнение желаний. Желаний много не бывает. Ну, а также эти карты могут дать еще дополнительный совет. А сейчас, как всегда, сосредоточьтесь на себе любимых, сделайте себе комплимент, похвалите себя и, конечно, обязательно улыбнитесь. Улыбка улучшает жизнь. Чем больше вы улыбаетесь, тем больше причин для улыбок дает вам Вселенная, высшие силы, Господь, то, во что вы верите. Ну что, по одной карте на знак зодиака и, конечно же, общий совет для стихии. Близнецы, смотрим, на что вам обратить внимание. Обратите внимание на расстановку планов в ближайшую неделю. Если захотите объять необъятное, придет не только физическая, но и моральная усталость, которая будет вам мешать. Вам будет все время не хватать скорости в ближайшую неделю, будет казаться, что все замедлено. Ну, а замедлено все только будет по той причине, если вы не расставите приоритеты. Все-таки, да, я знаю, что бывает, что нас растягивают по сторонам, со всех сторон дергают, тут надо, там надо, тому надо и этому надо, но все-таки помните о том, что ваше внутреннее состояние очень важно, и для того, чтобы оно было гармоничным и чтобы вы не дергались, все-таки начинайте с самого важного и, конечно же, идите дальше к чему-то тому, что менее важно на данный момент. Если не будете отпускать стресс, если все-таки будете поддаваться стрессу, стрессовать, можете навредить своему здоровью, повышение давления и простудные заболевания. Поэтому в ваших интересах держать баланс эмоций. Кстати, еще близнецы, вы же взрывные, поэтому для вас это будет очень важно в ближайшую неделю держать баланс. Весы, на что обратить внимание в ближайшую неделю? Ну, обратите внимание, кстати, в ближайшую неделю, мои дорогие весы, попробуйте сыграть в лотерею, это колесо фортуны. Соответственно, может быть и неделя, когда вы можете выиграть
в лотерею. Ну а также ближайшая неделя фортуна на вашей стороне. Конечно же, колесо фортуны часто говорят 50 на 50, но для того, чтобы это было 100% на вашей стороне, это вот уже ваше внутреннее состояние, ваша вера, ваше доверие и ваша уверенность в себе. Имея все эти качества, фортуна будет 100% на вашей стороне. Все, что вы будете делать в ближайшую неделю, будет в вашу пользу. Задачи, которые будут стоять перед вами, будут решаться с легкостью. Ну и, соответственно, если есть какие-то дела, связанные с серьезными решениями, тут опять повторяюсь, фортуна на вашей стороне. Принимайте выздоровление, принимайте улучшение отношений, принимайте улучшение обстановки на работе, принимайте. Вот улучшение во всех сферах жизни может произойти. Все, конечно же, зависит, как всегда, от вас, чтобы было не 50 на 50, а именно 100%. Водолеи. На что вам обратить внимание в ближайшую неделю? Придут результаты ваших усилий. Будут победы, если какие-то конкурсы ожидают кого-то из вас, мои дорогие водолеи, эти конкурсы могут привести вам победу. Важна ваша уверенность в себе. Ну, а также придут результаты любых усилий, связанных с разными сферами жизни. Ну, например, для работы, карьеры, бизнеса. Вы закончите какой-то проект, какой-то отчет и, соответственно, будете пожинать лавры вашей победы. Это может быть как какой-то бонус в зарплате, какой-то экстра выплата какая-то. Если это касается здоровья, выздоровления, и тоже будете радоваться, будете праздновать победу над болезнью. Ну, если мы говорим о межличностных отношениях, вот здесь немножечко поосторожней. Тут, знаете, как в межличностных отношениях победа – это компромисс. Победа – это когда обе стороны счастливы. И вот этого вы будете достигать в ближайшую неделю. Поэтому все в ваших руках. Конечно, вам действовать надо, потому что вот эти победы – это только результат ваших действий и ваших усилий. Принимайте. Ну и совет общий для стихии. Отпустите прошлое. Будут появляться люди из прошлого, события из прошлого будут преследовать вас, если вы это прошлое не отпустите. Дело в том, что есть у каждого из вас, и неважно, какой у вас знак зодиака, у нас у всех есть кто-то в прошлом, с кем были или прерваны отношения, или была ссора, был какой-то разрыв. Неважно, жизнь вообще это поезд, и у каждого своя станция. Люди заходят к нам, это в поезд, в нашу жизнь, и уходят из нашей жизни, идя своей дорогой. Не всем с нами по пути. А особенно те ситуации, в которых был какой-то негатив, они глубоко входят в наше подсознание и, соответственно, мешают нам строить свое настоящее и будущее. И эта карта говорит о том, что надо отпустить все негативное, простить, отпустить, и особенно важно поблагодарить. Благодарность важна. Поблагодарить за опыт, поблагодарить
есть всегда, даже самые негативные ситуации и самые негативные, по нашему мнению, это же наше субъективное мнение, что человек негативный, все равно поблагодарить человека за опыт и отпустить его. И тогда наша жизнь, ваша жизнь станет легче, интереснее и счастливее. Вот как-то так. Ну что, загадывайте желание. Желаний много не бывает, я всегда говорю. Помните, что формулировка очень важна. Что сформулируете, то и получите. И, соответственно, даже иногда карты есть, карта перефразирую, это точно вы неправильно загадали желание. Кстати, насчет перефразирую, это иногда еще означает, что желание не ваше, а навязано кем-то, социумом, людьми. У каждого что-то свое. Ну что, смотрим, близнецы. Ищите знаки, сделайте себе легче. Расставьте свои приоритеты и действительно выйдите на более сбалансированное состояние и ищите знак. Вселенная всегда, когда мы ищем, посылает нам знаки. И ваше желание исполнится. Весы. Попросите ангелов. Вы знаете, фортуна на вашей стороне. А если вы еще причислите просьбу к ангелам, то ваше желание исполнится в самом лучшем виде, с наименьшими усилиями тоже. Ну и водолеи, позитив. Будьте позитивны, не впускайте в свою жизнь негатив и позитивно относитесь вот к тем виражам сценария, который посылает вам Вселенная. И, соответственно, ваше желание исполняется. Ну а я, в свою очередь, желаю вам всем исполнения любых, даже самых невероятных желаний. И желаю вам, чтобы ваша жизнь состояла из ступенек, которые идут только наверх к счастью. Люблю вас, мои дорогие. Увидимся очень скоро. Пока.